Ребят, вы, наверное, удивитесь, когда посмотрите сегодняшнее видео, если вы смотрите данное видео. Значит, сегодня на дворе 8 марта, Международный женский день. Еще раз всех девчонок, женщин наших, всех наших представительниц слабого, прекрасного женского пола, да? Поздравляю с этим прекрасным праздником. Но это лишь слово. А так, девушки, женщины, девчонки, бабушки наши, барыни, мужчины, пацаны, мужики. Это видео для того снимаю, чтобы пояснить все-таки, что предыдущие два были для того сделаны, чтобы вы понимали, что как я умею работать, когда я сосредоточен на этом процессе. Но это не все, поэтому смотрите, сегодня будет очень много видео. Пока!